следующий кто там файтап по уходи а вот если нас устраивает значит, направлении пусть ровно правильно абсолютно верно что мы сейчас еще будем в основном сейчас. Что делать тогда, правда. скажи? Скажи, что ну, мы ну, не работаем. Ну то, что то, скажи, работай. Иди с автоматом. Скажу, су, не с колени, скажешь там, там, мне, там, там, мне скажешь мне, ладно. Я два года уже это слышу. Вот там пух-пух с блокпоста. С одного блокпоста в другой блокпоста. И хлопцы гинут. Толку. Если ты военный, я военный, мы знаем, война или наступление, военная или наступление. Воюет, и все. Да ну прекращайте, вы хоть тут. Вот Если ты анонсируешь, Сережа, снять хочешь мимо. Ты пришел тут давай. пиариться, иди работай в горсовете. Прекращай, я Серег. Пришел, Нет, нам все решили на работе, надо. работе. Мимо, мимо еду. Нам все старую... решили не надо. У него не нормально на работе. Не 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 то ничего да, страшного. Это, это, на, это наши патриоты, ребята. Не обращайте внимания. это в одном лице анонсируют и потом вас всех призывают со всех районов городов. Это нормальное явление. Это анонсируют сегодня. Вот давайте. Знаешь, что сегодня все равно сбреет этого любого начальника милиции. Его завтра, послезавтра. Анонсируют, мы пришли снять комиссара. Это он самый дю. Потому что дураки позаводили сюда, он по транспорту мутят, еще по чем-то мутят. Это тут это... А то, что Гарбус не выходит к вам, это позор. Вот, это... вот, вот первый день он должен приехать, в Майдан решить вопрос Тарабельский. Да. Э, решить здесь все проблемы, какие существуют с народом, с общественностью. Вот это я Юрий а говорю. Он пошел Калинин решать за нас. Да хоть, а то, то Калинин там вчера. Он пошел Горькаво отмазывать. Не Арка, вам что, места нельзя найти в Старобельске? Так да найдите его, его никто не трогает. Что место, ну, работает. не найдет? Где-то работает. Так, у нас половина на, выходила. Да, о, в да, ехать, места, они, э, Полоть, он у меня вот, здесь вот, можно мусор вот, закидывать, рычаг там, рычаг там рычаг чешусь да. работать. Он и там так что, хлопцы, все нормально. Поэтому, вот Гарбус должен быть здесь. Клименко тоже. Вот у меня к нему вопрос. Он говорит, сейчас вот проблема с транспортом. Мы наконец-то обнаружили нелегалов каких-то. А два года где ты был? Бабки со всех стрих, чешу. Уйди тоже в отставку, иди в СБУ. Ты с СБУ пришел. Вот в СБУ иди. Там и будь в СБУ. Чего ты тут, вот этот, голову морой? Нельзя сегодня допускать, я считаю, в зоне АТО, никаких руководств, никаких майданов. Это позор тому руководству, которое сегодня. Но он же не хочет решать это. нормально. Он должен прийти сюда решать. и сказать. Ребята, ну-ка заходите. В чем проблема? Горька, вы, иди сюда, Толик. Иди погуляй, наверное, ти стояв там, стояв. Ну чого ти тут, маячи? БПП ти, я зрозумів, що ти зараз з нами. БПП птист вже став. Ну, стояв же з мозовим, там обнімався, будь здоров, здоровні картою. Постойте вже раз, щоб пофотографіруйте, ви напротив напроти веду. Пусть виходить, разговариває з дорогами. смысла дальнейшего развития это показатель, что в стране не будет ничего, будет по-прежнему, но она уже так не в состоянии жить, будет беда. Павел, а вас не удивляет, что эта акция проходит возле Облсовета, а не под стенами милиции, точнее полиции. А, полиция, а, она, а что может под стенами той организации, которая коррумпирована, стоит и перед ними говорит, что вы коррупционеры, Они такие, ну, ну да, у нас назначили, и все. А здесь все-таки администрация. Хочется увидеть и руководителя области. Ну, видно, не надо. Или боязно, или, или не надо. И такой еще вопрос. Вроде как бы эта акция назначена бессрочно. Вы будете здесь ночевать? Давайте поглядим, как она Пока будет не. развиваться. Я в принципе готовы на более жесткие. Спасибо большое. Вот стоим в обл администрации ждем второй час горбуза. Не ответ. ответ да, даже от ответа секретаря. нет. Секретарь пошел за ним звать его, так и не выходит. Пропала жиночка. Что-то плохо ей, да, Для того, чтобы что-то вам и оставить, мы должны сам? услышать его, чтобы мы свое мнение представили и резолюцию написали какую-то. Но если мы с нами не хотят разговаривать, граждан. то резолюция и какая? А зачем нас обмануть, если он здесь, а вы говорите, его нет? Пойдем. А вам уже точно... Не, а можно мы с вами пройдем? как раз ваши правдивые слова окажутся правдивыми. Проведите нас и скажите. Кабинет, давай. Вы же видите, я вам сказала правду. И текать. Правильно, молодец. То есть Горбуз отказался а принять... Горбуз вот сейчас она проголосовала своими ногами, уходя от нас, о том, что она не поднимется и не покажет, что его действительно нет. Он есть. А куда он делся? Если был телектор, он не выходил. Трестун. Управлять Опровергнуть а или пообщаться с нами Горбуз отказался, он там убежал через черный ход. Люди как хотят его увидеть. Ну, общаться он с нами не хочет э, смотрите почему такая информация поступила пришел сюда тука да тука сразу же потребовал отставки на Науменко на сняли пришел э, Гарбус, он потребовал отставки покинь бороды и привел сюда комиссарова э, ну есть как бы источники в Министерстве внутренних дел, которые давали такую информацию, что перед назначением сюда Гарбуза два дня он бегал по Министерству внутренних дел и решал вопрос на назначения сюда комиссаров. Комиссаров это бывший начальник ГАИ области Луганской, начальник городского отдела Стаханова. Мы Сделали официальный запрос на главное управление и спросили, каким образом избежал иллюстрации комиссаров. Ну, нам ответили, что он не занимал должностей, которые подпадают под закон про очищение влады. У него есть статус участника боевых действий. На каких представах ему отримал? Опять же, никто не, не отвечает. Вам не подобается деятельность? У вас есть Нет, приклады, есть через... много материалов, которые э, также пытался расследовать покинь борода, предшественник комиссара, похищением в главном управлении. Там озвучивалась цифра в 16 миллионов. Расследование это то ли приостановлено, то ли совсем закрыто. Ну, причастен к этому именно комиссару. І взагалі, в принципі, я так розумію, як оно обговорувалося в акції, ви будете стояти тут до останнього, будете палати? робити, спілкуватися з ним, пообщатися, задати йому питання, в частності, по комісарову і по вообще його програмі дійств, він уже другий місяць назначен сюда, ну, нічого хорошого ми пока от нього не бачимо. І нам нужно определитися, то ли сразу його провожати отсюда, то ли он все-таки нам озвучит какую-то программу и направление, вектор его действий. Вы звертались с, с комиссаром, но Ну а смысл встречаться с, с комиссаром. Ага, ну, ответ у нас есть от комиссара, вот она по нашему запыту ответили. Я же вам говорю, он не занимал никаких должностей, подпадающих про законное про очищение Влады. Хотя если не очищать начальника ГАИ в области, то кого вообще очищать тогда? ГАИшники это же люди, которые там не имеют про украинской позиции или про У них договор с Люцифером напрямую. Поэтому о чем можно с ними разговаривать? долго стоять? Сейчас мы определимся. Мы же как бы планировали одно встретиться з Гарбузом. Гарбуз убежал через Чорний ход, тепер ми будемо определяться, що далі нам делать з цим всім. Скільки людей сьогодні зібралося на акцію? Чоловік 30-40, я видно. Це за допомогою Старобійського майдану. Старобільський майдан був, як кажуть, ключовим організатором цієї.

Очень тяжело, очень тяжело сказать, потому что мы люди мы можем сегодня так балакать, а борнуться а, а уже можем балакать совершенно по-другому. Дело в том, как поймет президент. Все зависит от президента, какой срок будет. Я хочу вам сказать, что в прошедшем воскресенье у нас в Арабейске состоялся форум, где было более 100 человек, делегатов от каждого города и района Луганской области. Там была принята резолюция о непроведении выборов на территории оккупированной. И мы приехали сегодня к Горбузу. Хотя Горбуз, я понимаю, что президент не ошибается, он сюда прислал патриота. Но мы поняли, что это не патриот. Он должен был приехать в Старобельск. Когда зал был забитый до упора, и это было представителем всей области. Мы сегодня хотели у него спросить, а почему он не идет к народу? Так вот, если Горбуз не считает наш за народ, то пусть он ищет другой народ, а мы будем искать другого губернатора. И сколько этот Майдан будет, это только начало. Значит, здесь мы проведем областной Майдан. Сарабельске был, это наш Майдан, личный, районный. Мы решали там вопросы района, а здесь мы будем решать вопросы области. Если он так будет от нас прятаться, от громады, ну, тогда я точно могу заявить, что он ошибся давая согласие на все эти вопросы, руководить э, такой сложной областью, как Луганская Он как-то успел уже собрать, когда пришел сюда, он собрал тут бывших глав администраций, ну типа такой провел э, хоспорт -актив, я бы так назвал. Но это же не те люди, этих людей президент в свое время освободил. То есть одна из причин, почему вы сегодня находитесь здесь, почему вы приехали из Старобельска, это то, что не приехал к вам Юрий Горбуз на встречу, которая состоялась на выходе да, из да, Одна из причин, ну и другая из причин, потому что он сегодня не вышел к нам. Вроде бы, кажется, нас мало, но тут по два-три по человека представители почти с каждого районного города. Кстати, депутат районной рады. Ну, к нему зашли, обратились, а вышла секретарь, говорит, ну он пока занят, он сейчас выйдет. Мы там больше часа простояли в приемной, она выходит, говорит его нет. Он куда-то уйдет. Ну знаете, это плохо. Когда мы не знаем, кто он такой чем он дышит, понимаете? Кто он? Что он, делает, что он будет делать Ну вы знаем. хотели, я так понимаю, что-то у него спросить или Конечно. Планы его, да, как он будет дальше Совершенно работать? верно. Как мы, он иллюстрацию будет делать? просто с ним побеседовать, вот, услышать от него, услышать от него, как он собирается дальше руководить областью, будет ли он менять старое руководство, будет ли он расставлять кадры патриотов, которые настоящие патриоты, которые хотят что-то сделать для села, для района, для города. Вот. Мы так посмотрели. И хочу добавить, в этой делегации находятся два депутата Районного Совета Старобельской Районной Рады и два депутата Городского Совета. То есть они представляют интересы избирателей, не просто так приехали покататься. И мы приехали, мы приехали еще ж, э, Гарбузу подсказать, помочь. Он же бывший глава администрации Миловского, потом Марковского района, он больше к селу связанный. Мы хотели ему рассказать, что даже у вот нас в Старобельском районе на сегодняшний день более 8 тысяч гектар улучшенных сенокосов и пастбищ распахан. И там посеянный подсолнечник, пшеница. Эти люди не платят налоги. И из года в год берут урожай. Это никуда не годится. Мы хотели ему сказать, что у нас в Старобельске вынести вывести пруды за межи села. Вы можете себе представить? Находящиеся в селе по день. Но старая влада, которую любит, мы уже знаем, точно любит, потому что у них собирал арбуз, сумели вывести пруды за межи села. То есть я поняла, вы приехали просто поговорить. Мы но хотели с ним встречи типа, не типа и поддержать э, инициативу Северодончан. Ну, мы мы так поняли, что он нас не считает за народ. Я еще раз повторю. Если он нас не считает за народ, пусть он ищет себе другой народ, а мы будем искать другого губернатора. Все, спасибо вам большое за и мы, И сколько будет Майдан, столько будет Майдан, как быстрее на нас приорегирует президент. Спасибо вам большое. Потому что президент его назначал, и мы президента попросим, чтобы он его и уволил. Спасибо.